Полонений китаєць здивував своїм рішенням, розкрив інформацію про армію РФ і заявив, повертатися на волю не хоче. Зеленський показав нове відео допиту найманців. Докладніше про найважливіші тези розповім за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Володимир Зеленський опублікував новий відеофрагмент із допитом китайського полоненого його звати Джан Хренбо. Він 1998 року народження. Китайський військовий заявив, що не хотів би повертатися до Росії в рамках обміну. каже в Україні до нього ставляться краще. Чи можна сказати, що в полоні в Україні до вас ставляться краще ніж у Росії, коли ви воювали за них?

Я не хочу повернутися в Росії. А якщо він буде евікуватися, то що ви хотіли, наприклад, залишитися в Україну чи повернутися, наприклад, в Китай? Хочу повернутися Китаю. Також на допиті затриманий китайський солдат розповів, що його підрозділом командував росіянин і показував, що робити. До мандрівки у Росію Ченбу був рятувальником. Уже потім він зв'язувався зі своїми батьками телефоном. Однак не зізнався, що перебуває в Росії в статусі солдата, аби рідні не хвилювалися. Володимир Зеленський повідомив, що українські спецслужби продовжують з'ясовувати усі обставини участі громадян Китаю у війні. Також він додав, що слідчі вивчають інформацію щодо вербування росіянами інших китайських найманців. Процитую очевидно, що це не поодинокі випадки, а системна російська робота, зокрема на території. Та в юрисдикції Китаю щодо вербування громадян цієї держави на війну. Потрібно зробити все необхідне, аби у Росії не було таких і подібних можливостей затягувати і розширювати війну, зауважив президент. Втім, деяку інформацію про вербування китайців до лав армії Росії українська сторона вже має. За словами Зеленського, росіяни активно використовують для цього соцмережі. Переважно TikTok. При цьому президент запевнив, що офіційний Пекін знає про способи вербування своїх громадян росіянами. Вони розміщують відповідні рекламні ролики, які є публічними. Коли найманці потрапляють до РФ, то упродовж трьох-чотирьох днів проходять медкомісію, після чого місяць два тренуються у навчальних центрах. Наразі Україна має свідчення щодо участі у війні на боці Росії щонайменше 150 китайців. Британське видання The Times констатує. Тепер ще одна країна напряму втягнута у війну. Журналісти ознайомились із документами, що їх знайшли при обшуку полонених. Згідно з ними, другий затриманий – 33-річний китаєць Ван Гуадзюн із провінції Хенань. Він підписав річний контракт на службу у російській армії. Чоловік прибув до аеропорту Шереметьєво у Москві 8 лютого, а подав документи на візу двома тижнями раніше. 17 лютого він став на облік для отримання ідентифікаційного коду та номера соцстрахування. Коли саме він підписав контракт, поки невідомо. Попри це, Китай не визнає причетності до появи своїх громадян на війні в Росії. Речник китайського МЗС Цзянь без згадування імен закликав цитую не вдаватися до безвідповідальних висловлювань та бути тверезими і розсудливими щодо ролі Китаю у російсько-українській війні. Мовляв, Пекін завжди виступав за мирне врегулювання протистояння. А також просить своїх громадян уникати збройних конфліктів і не брати участі у них, особливо на боці будь-якої зі сторін. Попри те, що Пекін намагається всіляко дистанціюватися від війни РФ проти України, він безпосередньо у неї залучений від самого початку. У цьому переконаний журналіст Олександр Демченко каже: навіть залучення КНДР до боїв на Курщині відбулося зі згоди Сідіньпіна. Китай изначально все это оркестрирует. Вся эта война выгодна Китаю. Китай поддерживает Россию. Если бы не Китай, эта война могла бы уже давно закончиться. Китай в, это, в эту войну вкладывается. Северная Корея и северокорейцы без китайского одобрямца не оказались бы ни на оккупированных украинских территориях, ни в Курской области и так далее. Северокорейские инженеры не появились бы на российско-украинском фронте и не устраивали тоннели и подкопы, например, в Авдеевке, на Авдеевском направлении. Да? А без китайской помощи Иран не был бы уж таким храбрым в отношении войны в Европе. Поэтому говорить о том, что вот, ну хорошо, вот да, нашли еще китайских наемников. Я думаю, их больше на самом деле. Вопрос в другом. Китай является такой же стороной в этой войне, как Иран, Северная Корея и, конечно же, Россия. И не замечать этого было бы глупо. Почему Китаю это выгодно? Потому что американцы, европейцы оттягивают, перетаскивают все свои силы, свое оружие на войну против России. А Китай готовится. Почему сейчас американцы хотят все сворачивать и сворачивают уже в Польшу? Потому что они готовятся к противостоянию открытому с Китаем. То есть Китай для себя получил, он выиграл время. За этот период времени он закрыл несколько оборонных циклов, несколько экономических промышленных циклов в своей стране. Подготовил атомные программы, лодочные, программы военных кораблей и так далее. Его баржи уже полны десантуры, которые просто вояжируют вокруг Тайваня и так далее. Он уже готовиться, і американці готовляться. Ети по поводу Китаю. Зеленський недарма публічно оголосив про взяття в полон китайських солдатів. Так вважає ізраїльський військовий аналітик Давид Шарп. На його думку, це сигнал не лише Трампу, а й Сі Цзіньпіну та усім громадянам Китаю. У чому він полягає? Послухаймо. мене підположення, що крім... як. Е месседж и украинцам, и американцам, и Европе, вот этот вот случай с пленными китайской национальности, я думаю, он в том числе и китайцам тоже адресован, чтобы китайцы, которые до сих пор не были заинтересованы переходить определенные красные линии, скажем так, и дальше остерегались их, их переходить. Вот, пожалуйста, ваши граждане воюют в Украине, куда это годится, это же вопреки совершенно вашей политике и стратегии. Тут, собственно, мы переходим к тому, что случилось. На мой взгляд, Китай по-прежнему, то есть в течение всех лет большой войны, Китай придерживался определенных принципов. Во-первых, он, кстати, формально поддерживает территориальную целостность Украины из принципиальных соображений, в том числе связанных, собственно, с Китаем, и с китайскими проблемами и вопросами. Во-вторых, Китай, естественно, несмотря на торговую войну с Соединенными Штатами, что отдельный вопрос, Китай не заинтересован ухудшения отношений с э, Западом, назовем так и с Соединенными Штатами, и со странами Западной Европы. И с другой стороны, Китай устраивает многие вещи, которые связаны с войной между Россией и Украиной. Это большая зависимость э, России от Китая, политическая, экономическая. Это возможность покупать дешевое сырье. Это много чего интересного. Так вот, в этой связи, в связи с этой стратегией, Китай абсолютно не был заинтересован и до сих пор этого не делал. Не только не вмешивался в войну своими вооруженными силами, но и не продавал или не поставлял России вооружений. То есть можно сказать, что что-то там очень косвенно, пару каких-то боеприпасов э, дошли до России. Кстати, неоднократно китайские боеприпасы оказывались у Украины, купленные через третьи руки, и есть тому свидетельство. Значит, так вот, Китай придерживался этой стратегии очень четко, и мне сложно предположить, что ради того, чтобы послать каких-то считанных солдат, на помощь России, чтобы они непонятно зачем там повоевали, что он решил нарушить эти свои подходы и подвергнуться рискам, в том числе разрыва экономических связей, различных санкций, изменить вот этот свой подход. То есть если бы это было сделано, изменение подхода, то это было бы по-другому выглядело. Вот такой вот мелочью, что называется послать солдат. Ведь ты прекрасно понимаешь, что если солдаты на линии фронта, они легко могут попасть в плен, а может кто-то дезертирует, самостоятельно и все. И тогда ты, ну, твоя политика и стратегия, а Китай подходит всегда с долгосрочными некими э, стратегиями, накрывается медным тазом. Поэтому мое мнение, э, я бы очень-очень удивился, в наши дни бывает, конечно, нельзя, не говорить, нельзя говорить о чем-то невозможном на 100%, но я бы очень удивился, если бы это было в самом деле от санкционированной отправкой китайских военнослужащих там пехотинцев или штурмовиков повоевать значит с украиной на украинской же территории это за гранью здравого смысла за гранью абсурда и не под не вписывается в китайские подходы это я не для того чтобы выгородить китай это констатация того что я вижу более того китай на самом деле играет огромную роль во всем что касается поддержания боеспособности России за счет контрабанды, производства и продажи России необходимых ингредиентов для производства оружия производства... Ну, будем честно говорить, это не только для России, а и для Украины в том числе так само. Да, но для России, я честно говоря, думаю, что если бы можно было, скажем так, для России это еще и государственная политика, для Украины это в какой-то мере просто коммерческая. Так мне это выглядит. И если бы ничего китайского не было, вот буквально так вот, ничего не было бы ни у России, ни у Украины, и, и особенно Россия не могла бы торговать с Китаем, я боюсь, что Россия была бы гораздо хуже, чем Украина. То есть если бы вот возможность, если бы Китай обрезал отношения полностью и с теми, и с другими, вот так вот полностью, это, конечно, смешная гипотетическая ситуация, то боюсь, России бы было гораздо хуже, Россия бы поплохела. В общем, вот такая вот констатация факта. Э, мне интересно, какова будет реакция э, китайского руководства на вот этот случай, так как Зеленский объявил о нем во всеуслышании. Ну, сказал, представитель Китая сказал, что это ну не запретил это, что это. Я имел в виду не публичную реакцию. Публичная реакция достаточно очевидна. А интересно будет mm -hmm. ли, например, китайская реакция хотя бы кулуарная в отношении россиян? Ну, например, обратятся ли они с тем, чтобы россияне воздержались от наема китайских граждан в ряды своих вооруженных сил, как это, кстати, произошло с Нарендрой Моди, премьер-министром Индии. В свое время был определенный скандал, когда были индийцы, которых вроде как заманили полуобманом в российскую армию и не выпускали назад. И он поднял этот вопрос на встрече с Путиным, и в итоге всех отправили. для все хочу воду потому что, извините, наш глядач как раз пишет, что э, за индуйцев, которые ехали на швейные фабри... фабрики, опинулися на войне, просил президент. А за китайцев, то просил? Вот, вот это. А, спросил, Просил, премьер-министр Индии, если быть точным, именно он решает в Индии. За китайцев найдется кому попросить. Если они захотят, если они посчитают, что это дискредитирует Китай, во-первых, со своими гражданами, которые, если они вернутся в Китае они могут разбираться сами, причем разобраться по-свойски, если они захотят их наказать. Но если они посчитают, что эта ситуация им вредит, они, поверьте мне, не постесняются и дадут знать Путину об этом открытым текстом. Правда, не факт, что мы об этом узнаем из разного рода сливов, но, безусловно, они это сделают, если захотят. Шановні глядачі, якої реакції від Трампа та інших світових лідерів ви чекаєте на залучення Китаю у війну у Європі? Залишайте свої відповіді в коментарях. Также подписывайтесь на канал и ставьте в